Вот подошел на улице Московской молодой человек с гитарой, попросил интервью у него, какие он песни исполняет. Представьте, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Леонид Коняков. Я исполняю разные песни, от «Король и Шут», «Сектор газа». И вот сейчас хочу исполнить песню «Костер», «Машина времени». Великолепная песня, спасибо. Послушаем. Когда-то догорит, ветер на луг развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда, если холода, разлучена, едва-едва, и берегут силы и дрова. Зря не спят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так. И вот костер до небес. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, Бог хранит меня. Других уже не мог, и без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой костер угас. Но в этот час стало всем теплей. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Погасли краски дня, еще не жаль огня, Бог хранит меня. Великолепная песня, спасибо вам большое.